Бисмиллахи рахмани рахим, вассалату вассаляму аля расулиллах, ва аля алихи ва сахбихи аджмаин, амма ба'д. Дорогие зрители, мы начинаем сегодня наш урок. И сегодняшняя наша тема 105-я сура Священного Корана, сура Аль-Филь. Эта сура состоит из 5 аятов. Иншаллах, мы с вами сегодня разберем эту суру и укажем на распространенные ошибки, чтобы мы отдалялись от этих ошибок при чтении прекрасной книги, священной книги, и в данном случае этой прекрасной суры. Итак, первый аят. Алям. Все мягкие звуки. Алям. Звук хамза в Коране никогда не произносится как звук А. Она всегда мягкий звук. И поэтому нужно обращать внимание на это. Алям. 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 Алям тара. Ра в данном случае твердый звук. Алям тара кайфа. Одна из самых распространенных ошибок. Когда впереди звука я с сукуном стоит фрикативный звук, появляется звук кайфа, ке. Как мы знаем, по чтению Хафса Асма по пути Аш-Шатибия у нас только в одном месте звук маджире, только в одном месте, во всем Коране. А в остальных случаях звук с фрикативными звуками при произношении с фатхой должно фиксироваться, оно не должно изменяться. Итак, алям тара кайфа, кайфа, фа'аля, фа'аля, раббука, ра твердый, фа'аля раббука, би'a, би'a. Так как после хамзы идет твердый звук сад, нужно обращать внимание на мягкое произношение хамзы. Би'ас, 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 хабиль. Вот здесь в размере двух огласовок естественного удлинения. Би'ас, хабиль. Уходим на лям, так как фа у нас лунный звук. Би'ас, хабиль. Филь. Вот здесь у нас сукун. И у нас 3 варианта. 2, 4, 6. Мы выберем на этот раз удлинение в размере 2 огласовок. Получается биасхабиль филь. Филь. 2 раза. И сукун. Второй аят. То же самое. Алям. Алям яджи. Вот здесь у нас калкаля. После звука я джим идет с сукуном. Из звуков калкаля яджи. А звуки калкаля, как мы знаем, 5. Кутуб джад. Словосочетание каф, та, ба, джим, даль. Кутуб джад. Яджи, яджи, яджи'аль, яджи'аль. Алам яджи'аль. Все мягкие звуки. Кайдахум, то же самое. Вот проблематика, которая состоит здесь, вот то же самое. Кайда, кайдахум. Фи, вот здесь удлинение в размере 2 огласовок. Естественно, удлинение называется. Фи, та, не та, чтобы на та не переходило. Та, мягкий звук. Так как последующий звук является дадом, твердым звуком, эмфатичным и высшей степени твердости при произношении в данном случае, чтобы тад не было. Нужно до конца произносить хамзу со звуком та, прошу прощения, фатху, звук та с фатхой, тадлиль. Аннулируется, переходит сукун в размере 2 огласовок. Тадлиль. Еще раз, аят полностью. Алам ядж'аль кайдахум фи тадлиль. Уходим на 3-й аят. Ва арсаля, не арсаля, с мягкого на твердый. Ра с сукуном твердое произношение, а хамза мягкая. Ва арсаля алейхим. Проблематика та же самая. Чтобы звук ле не происходило, не переходило, чтобы она явно не выражалась. Звук ля, алей нужно до конца
фатху произносить над буквой лям. Алейхим тайран. Здесь применяем правило идгар, ясное произношение. Ран. Абабиль. Вот здесь удлинение в размере двух огласовок. Абабиль. То же самое. При остановке мы с вами договорились, что окончание удлиняем в размере двух огласовок. Аннулируется при остановке. Итого получается у нас. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. 4 аят. Ра твердая, та мягкая. Не тар, нет. С мягкого на твердое, на возвышение. Тармихим. Здесь в размере двух огласовок мы применяем естественное удлинение. Тармихим. Вот здесь применяем назализацию в размере двух огласовок. Тармихим би. Тармихим бихиджа. Бихи. Вот здесь у нас звук ха. Бихиджа. Удлинение. В размере двух огласовок, естественно, удлинение. Бихиджаратим. 2 счета. Применяем идгам полной назализации. С полной назализацией. Бихиджаратим мин ихфа. Мягкая ихфа в размере двух огласовок. Мин сиджиль. Аннулируется, переходит в сукун в размере двух огласовок после удвоения джима. Итого получается, обратите внимание. Тармихим бихиджаратим мин сиджиль. И 5 аят на сегодня. Фаджа'алахум. Одна из самых распространенных ошибок – это когда огласовка фатха над айном аннулируется. На это нужно обращать внимание. Фаджа'алахум ка'ас. Звук айн – мягкий звук. Нужно договаривать до конца мягким произношением с фатхой. Ка'а. Потом уходить на твердый звук сад. Ка'асфим. Здесь применяем идгам с полной назализацией в размере двух огласовок. Удерживаем и уходим на хамзу. Ка'асфим. Куль. При остановке аннулируется, уходит на сукун, а здесь удлинение в размере двух огласовок, как мы здесь с вами договаривались. Итого получается у нас, обратите внимание, فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ. Теперь обратите внимание, я постараюсь полностью соединить все 5 аятов с применением окончания огласовок. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. И на этом мы сегодня с вами прощаемся. До новых встреч. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.